Все, короче. Вот так. Итак, чуваки, привет всем. С вами Дран Шоу, Иван Гришан. О, фига у тебя ботинки как светятся. Жишь, чувак. Вот. Блядь, он мне теперь перезвонит. Короче, мы сегодня будем менять переднюю правую ступицу на Opel. Вот. Я пару дней назад купил, короче, такую. Но мне его здесь подобрали и дали, короче, другую 4-болтовую. Вот, и мне пришлось поменять. Сегодня я вот забрал новую ступицу. Вот. Сейчас идут болты все. Вот сама ступица. Сейчас покажу. Вот как она выглядит. Да, выглядел в принципе почти так же, только здесь было не 5 болтов для крепления колеса, а 4. И была она по размеру, диаметром тоже поменьше, вот. Это был, короче, полный облом, поэтому... Нет. Вот, поэтому это вторая попытка заменить колесо. Все, сейчас будем приступать. А? Да, ЧПС. Короче, чуваки, начинаем снимать колесо. Откручиваем все эти 5 болтов. Вот, короче, сорвали 5 болтов. Теперь можно вот эту гайку тоже ее подоткрутить чуть-чуть. Потом все поддомкратить. Короче, чуваки, вставляем головку на 32 миллиметра для этого шруза. Ну, для этого, короче, оськи. И пробуем. Короче, совместными инженерными усилиями и слиянием 2 наборов нам удалось создать такой ключ, с помощью которого нам удалось сорвать эту гайку, наконец-таки. Вот. Все, теперь Ну все, да, я подорвал. Все, а теперь мы сейчас будем домкратить. Короче, домкратим тачку. Ставим трехногу теперь. Куда я, кстати, ставить? Любое место. Под пластик. Запхни. А, запухнется-то? Попустить, может, или что? Как сделать? Ну, пусти. Во. Короче, ставим трехногу, это чтобы 3-ногу, ёп. ничего не упало у нас. Домкрат тоже оставляем, пока лишнего точно не будет ситуации. Вот. И откручиваем дальше все болты. Снимаем колесо теперь. Запихиваем еще страховочное колесо. Так, вот мы, короче, сняли колесо. Под ним видим вот такую вот конструкцию. Сейчас мы будем откручивать все эти моменты. Вот этот винтик на 6, шестигранник. Вот, для начала сейчас будем снимать суппорт. Нам надо будет открутить. Сейчас попробую показать, подвинься чуть. Вот эти болты. Вот. И снять его. Вот, короче, откручиваем вот этот болт. И вот этот вот головка на 18. Вот так. Все, начинаем откручивать.
Для этого отцепим еще датчик АБС. Он отцепляется просто. Не надо, вот как в видосах показывают, отцеплять вот эту штуку. Ее отцеплять не надо. Сразу берем, просто тянем вот так вниз. И вот он отцепился. Вот. Теперь начинаем вот это вот откручивать. Теперь откручиваем. Теперь мы сейчас будем снимать суппорт. И, ребят, обязательно запаситесь шнурочком или какой-нибудь проволокой и прикрепляйте. Да, чтобы не оборвать тормозной шланг. И приделать его вот сюда вот. Так, короче, мы просто сняли с передачи, чуть провернули. У нас тут такой нагар образовался за большое время. Вот, сняли эту тему. Вот. И сейчас будем ее подвешивать, чтобы не порвать шланг. Вот, эти темки. Так, снимай. Держи одну. Короче, подвешиваем суппорт за вот эту пружинку. Вот, у нас образуется такая картина. Так, после того, как сняли суппорт, откручиваем вот эти вот звездочки. Вот он. 2. И третий вот. И третий вон. Откручивается это все вот такой вот головкой Е18. Сними. Вот так сюда просто сунь. Вот так, да. Вот. Да, видно, видишь, все нормально. Откручиваем верхний болт, который сверху шруза. Подсказывает Гришан. Так, второй. Вот, здесь выворачиваем руль налево и откручиваем третий. Вот, откручиваем вот этот шестигранничек. Должен быть еще второй, на самом деле не обязательно, но пусть будет. Вот, теперь до конца откручиваем вот это вот так. Вот. Вот так, короче, выглядит старая ступица. Весь ступичный это подшипник. Давай заснимем, как он громыхает. Вроде одинаково в этот раз. А то сейчас поразрев такой номер 2. Так, это. Теперь будем надевать аккуратненько нашу новую ступицу.
снять вот эту пластиковую штучку. Она не нужна. Вот мы ее сняли. Вот в таком виде мы будем ее устанавливать сейчас. Аккуратно суем прокладку. Очень аккуратно. Так, аккуратно просовываем датчик АБС. Точно там должен, да, проходить? Точно, точно. 100%. Застучи. Так. Зубчик попал точно? Попал. Это можно будет гайк надеть и его подтянуть, но сразу гайк. Вот, начиная с последнего болта в обратном порядке мы все закручиваем. Прикручиваем ступицу. Вот, закручиваем оставшиеся болты. Давай, да, красава. Ну да, попал. Видно. Вот. Остался вот этот. Но он прям как по маслу вошел. Чуваки, эту гайку закручиваем настолько, насколько можно сильно. Давай. Прокручивай, да, начнем. Ты слышал? Ну, Все. Да, все. Отлично. Теперь надеваем диск на ступицу. Тормозной диск. Подсказывает Гришан. Отстукиваем его чуть-чуть. Так. Закручиваем наш маленький шестигранник. Вот так, чтобы держал для вида. Демонтаж провода. Супер узлов. Подхватываем рукой наш суппорт, чтобы ничего не порвалось. О, Красавчик. так, прикручиваем два болта. Теперь вот он, датчик АБС. Вот. Теперь мы его аккуратно туда вставляем. Вот он, собственно, датчик. И, короче, закручиваем оставшиеся болты для колеса.
Короче, финально наносим немного смазки на эту гайку, чтобы потом ее было полегче открутить в случае чего. Да. Все, как